3.12.2016. Сами слышите, гудит. Уже сколько месяцев. Видео у меня там есть. Это уже давно, по-моему, с лета. И все гудит. Сделали отрицание, а гудение это так и не устраняет. И вот этот вот снег, естественно, с ямой, высадка, и людям приходится перелазить через яму. Ну, это постоянно здесь. А вот этот снег до сих пор уже, сколько там фотоматериалов надо лазить, до сих пор так и не убрано. А люди высаживаются вот в эту кашу и так далее. Наложили, а потом выложили. Для отчетности сначала наложили, этих плит. А теперь вот людям обходить, проходить. Ты туда не ходи, ты сюда ходи. Охренеть.